Старославянская руна «Ветер» – это абсолютная истина. Ее живая сущность включает в себя три аспекта. Всепроникающий аспект, безличный, бездушный дух, подобный плотской волне, который пронизывает все творение. Это свет, локализированный, это аспект, сверхсознание, пребывающее в сердце каждого индивидуального живого существа, источник всего сущего, изначальная сущность, причина всех причин. Таким образом, божественное начало одновременно присутствует как волна, то есть ветер, давление, который распространяется в пространстве, эфир, воздух, простор, и как разум, то есть это сознание духа. Поэтому соответствующие ключевые слова вездесущего духа можно описать как вектор, перемена, стремление, быстрый, дуновение, ветер, дух, потоки жизненного, воздух, животворящий дух. Он рождает, создает новые связи, разрушает старые, а также создает отношения между богами и людьми, между небом и божественным порядком. Бог, проникающий как волновое движение, различные силы, качества и настроения. Но с метафорической точки зрения ветер означает движение жизненной силы. Вследствие этого при работе с ней требуется адресная настройка. Очень важно, какую именно вы вложите при работе с такой руной метафорическую подоплеку. Ветер, конечно, движение. В нашем случае это движение, это энергия, это направленность. Движение ветра от зоны высокого давления к меньшему. Ветер может быть нежным и ласкающим, охлаждающим, созидающим. Руна «Ветер». В мире дуальности существует понятие разумного и неразумного поведения, верного и неверного выбора. То есть речь идет о проявлении индивидуальной воли человека, или неверного, или когда он становится неверным. В период рассвета Сварога необходимо осознать, что поднято разумное поведение, и оно предполагает уровень зрелости души, то есть воля, которую человек выдает именно вот по этой вот руне. Если говорить образным языком, то через руну появляется ветер перемен. Она дарует обновление, проявление, новую жизнь. Ее характер, ее этап помогает найти свое призвание. Характер проявления истинной природы человека, ее внутренний микрокосмос существенно изменится, так же, как меняется судьба человека. Ликвидируются паразитические закольцованные программы, отпадают энергетические присоски. Это в том случае, если вы хотите от чего-то избавиться. Ветер перемен, он может быть хороший, ласковый, добрый, а может быть разрушающий. Здесь нужно правильно настроиться. Здесь именно ветер – это руна, которая помогает вам изменить свой ход в вашей жизни, убрать цикличность. А цикличность у нас есть у каждого. Человек делает одни и те же ошибки, наступает на одни и те же грабли. И хоть говори, хоть не говори, но на самом деле это так оно и есть.